Уважаемые друзья, уважаемые коллеги, в середине прошлого десятилетия Центром защиты гражданских прав и основ демократии в Украине, попираемый помранчиваем, была удача. Никто не забыл и не забудет два северодонецких съезда депутатов Совета всех Уровней, которое силу народного единения. На сегодня именно на Николаевщине люди оставят свои права и свободу куда более активными методами. Тут и физическое сопротивление рейдерам. Тут и акции гражданского неповиновения уже не отдельных личностей, а народных масс. События во Врадиевке – это очень серьезно. Это уже не последний звонок, как обычно говорят, перед тем, чтобы забыть. Это звуки набата, призывающие к действию. Конечно, не первый год идут разговоры о том, что в Украине должны произойти децентрализация власти. Мол, именно в этом наше спасение. Наш торный путь семью народов с вековыми демократическими традициями. Да, президент Украины Виктор Янукович подписал указ о мерах по обеспечению осуществления местными государственными администрациями исполнительной власти на соответствующей территории. Целью данного указа обозначено усиление роли местных органов власти. Но усилить власть на местах можно только обеспечить ее соответствующими средствами. Как тут не вспомнить мудрые слова нашего премьера Николая Зарова, который сказал, самый силовой министр государства – это министр финансов. Есть и требования главы державы. Обратите внимание на неудовлетворительное финансирование бюджетной росписи бюджетов регионов. Правда, судя по череде скандалов, представители разных регионов с казначейством, зажимающих деньги, должно внимание этим вопросам так и не уделили по сей день. Хочу обратить внимание, уважаемое собрание, на заявление экс-вице-премьера Бориса Колесникова на конференции Донецкой областной организации партии регионов. Наступила пора менять систему распределения налоговых средств между центрами и местными советами по принципу, который используется в Германии и Канаде, где явно дележка не 60 на 40 в пользу центра, и уж тем более не 70 на 30. Думаю, к месту будут и другие цитаты. Известный всей Украине нардеп Ефим Загирский мудро отметил, воровать надо меньше и всем будет хорошо. И не менее знаменитый Михаил Чечетов произнес, хорошо живется сегодня хапуге, варюге, бандюге, а простой человек без защиты. Выводы напрашиваются однозначно. Страна и общество срочно нуждаются в качественных переменах, обеспечить которые действительно может только более активное участие самых широких масс населения не только в избирательных процессах, с раздачей мандатов народного доверия разной весомости и цены, но и в процедурах непосредственного повседневного осуществления управления обществом и государством. Вопрос в том, как осуществить это в эпоху массового и практически повсеместного кризиса доверия к исполнительной законодателей и представительской власти, и уж тем более к судебным. Не может общество опираться и на политические партии, которые все и всегда поминают не злым тихим словом, и мощь которых существует только на бумаге, а не в умах народа. Как, уж, какой же авторитет, когда на выборы по их призывам идет уже подавляющее меньшинство? При советской власти юмористы шутили. Государство делает вид, что платит, народ делает вид, что работает. Сейчас можно перефразировать. Чиновники говорят, что нужны реформы, народ соглашается. И обе стороны не предпринимают никаких шагов, потому что тотально не верят друг другу. Каков выход из данной ситуации? На мой взгляд, существуют две альтернативы. Либо дожидаться волны стихийным бунтом, поводом для которых может стать любое событие, либо объединять действия общественных организаций и направлять их усилия на защиту гражданских интересов. Первые шаги к такому объединению сделаны украинским выбором, очень своевременно. В том числе благодаря опыту и политической прозорливости его лидера Виктора Медведчука. Но сегодня на повестке дня не только объединение усилий, но и конкретная работа по защите имущественных и личных прав граждан, которые зачастую оказываются один на один, с произволом даже не власти, а отдельных ее представителей, решивших, что им они имеют право творить все, что угодно. Особенно если тишкам, а глазки они очень боятся. Это про языки в разных местах говорят разные. А землю рейдерский захватывают и бизнес прессуют одинаково, что на западе, что на востоке. И неугодные гнобят тоже одними методами. Бороться с этим можно только объединенными усилиями всего общества. Практически в каждой общественной организации есть депутаты разных уровней. Люди с активной жизненной позицией. Это надо использовать и привлекать именно депутатов к обсуждению и решению самых острых и наболевших вопросов. Особенно тех, что требуют внесения изменений в соответствующее законодательство. Здесь уже говорили. В первую очередь это прерогатива депутатов. Считаю, что расширение региональных связей депутатов и общественных организаций по горизонтали на таких мероприятиях, как наша конференция, это то, что может оказаться очень востребованным в деле обретения опыта и даже единения страны. Поэтому предлагаю создать постоянную действующую депутатское собрание, которое может стать для Украины авторитетом именно в деле формирования общественного мнения способна вынести на свет и ликвидировать тот ссор, который плодят и пытаются укрыть по темным углам нерадивые представители власти. Работы будет непростой и работы будет много. Но, по-моему, стоит за это взяться и попробовать. Yeah, Спасибо за внимание.